Добрый день. Меня зовут Ольга. Я живу в Болгарии, в городе Несебър. На курорте Святой Влас каждую пятницу собирается русский клуб. На встречах мы обсуждаем интересующие нас вопросы, а 12 октября мы приглашаем вас на встречу «Цветаевский костер». На этой встрече мы планируем читать стихотворения любимого поэта Марины Цветаевой, делиться друг с другом впечатлениями, своими мыслями. И приглашаем вас в отель «Лагуну» на эту встречу вместе с нами.